Песнь 16. О годах, как Нурадын, вернувшись, прогнал отца, и о том, как Идыгей ушел в казаки. Нурадына прогнал Идыгей, и страна его стала слабей. И тогда на ханский престол Идыгей Шадыбека возвел. Вызывая жалость людей, вдалеке от отчизны своей, Нурадын скитался в степи, одинок метался в степи. То к Тимиру он путь держал, то в тоске в Саганак въезжал, а оттуда скакал в Сарайчик, миновав его аж Даркан, в Актубу, потом на Яик, гнал коня на Кырык-Чуллан, а оттуда на Иремель, обошел он много земель, до Нуры и до Иртыша, без отчизны томилась душа. Путь изгнанника был тяжел, он с отцом разругался седым, он с народом расстался родным, лучшего на земле не нашел. Он пристал к толпе кочевой, он кочевников стал главой. Степь да степь, вот его удел, успокоить душу хотел. Так неспешно текли день за днем, о Джанбае речь поведем. Где-то долго скрывался хитрец, к Идыгею пришел наконец, молвил слово Камала сын. «Идыгей, ты солнце восход, но чего ты стоишь один? Если войско придет, нападет, будешь сломлен врагом лихим. Сыном был Нурадын неплохим, стань и ты хорошим отцом». «Повернись к Нурадыну лицом», — отвечал ему Идыгей. «Да, ты правду сказал, злодей. Хорошо ты сказал, змея. Да чего буду стоить я, если войско придет, нападет, или гибель в битве найду, или в плен врагам попаду. Я согласен со словом твоим. Сыном был Нурадын неплохим. Да, ты прав, я с ним помирюсь, я к нему лицом повернусь». Нурадын в степи далеко, день сменялся тягучим днем. Идыгей вздыхал глубоко, говорил о сыне своем. «Если тень чернеет вдали, напрягаю свои глаза. Это тень, мой сын, мой Мурза. Если снег белеет вдали, напрягаю свои глаза, то в снегу мой сын, мой Мурза. Если ростом с верблюда огонь полыхает мне прямо в глаза, на глаза надвигаю ладонь, тот огонь, мой сын, мой Мурза. Чем в изгнании султаном быть, лучше там, где родной порог, быть подстилкою для сапог. Чем на небе звездою быть, лучше жить в родной стороне, щукой плыть в речной глубине, где скитаешься ты, Нурадын, по тебе я тоскую, мой сын». Идыгей страдал, горевал, он отцов державы созвал, много мудрых выслушав слов, к Нурадыну отправил послов. Пусть отца, что его взрастил, воспитал, не жалея сил, он отцом своим признает. Пусть утешит бедную мать, ибо надо отцов прощать. Нурадына в степи нашли и такую речь повели. «Знай, Камалом рожденный Джанбай, и Субра, чей отец Саргантай, и Каракуджа, и Булат, и Мирза, что годами богат, и Худайберды, сей мудрец, и твой сильный свободный отец. Нурадын, тебе говорят: возвращайся, просьба к тебе, возвращайся, внемли мольбе. Говорим о тебе в небосвод, пусть он сокол властно взметнет, пусть напиток клятвы мужской он из чаши испьет золотой, пусть он светится светом добра, на бровях луны, как Зухра, пусть он ярко сияет всегда, как Чулпан, рассвета звезда. Пусть отныне к миру влеком смоет кровь с меча молоком. Пусть, сойдя с коня, воздает посиделым мужам почет, на одно колено встает, пусть отца, что его взрастил, воспитал, не жалея сил, он своим отцом признает. Пусть утешит бедную мать, ибо надо отцов прощать. Так ответствовал Нурадын. Пусть Камалом рожденный Джанбай, и Субра, чей отец Саргантай, и Каракуджа, и Булат, и Мирза, что годами богат, и Худайберды, сей мудрец, и мой сильный свободный отец, признаваясь в своей вине, обращается с просьбой ко мне: не вернусь я назад, не вернусь. Нет, с отцом я не помирюсь. Для обиды уста я замкну, в небо сокола я не взметну. Пить не буду из чаши золотой я напиток клятвы мужской. Я с коня своего не сойду, на колено не припаду, и почета я не воздам посиделым знатным мужам. Дух мужчины китайский шелк не развяжешь, коль свяжешь узлом. Вес его на весах не поймем, ни в какой сосуд не вместим. Так сказал он послам седым, отвечал ему пир Каледдин, и внимал Нурадын мулле. Хуже худшего, что на земле, отрицание, что Бог един. Хуже худшего, что на земле, отрицать, пребывая во зле, что последствий нет без причин. Хуже худшего, что на земле, о бессмертии души позабыть.
Хуже худшего, что на земле, без родни девицею быть. Хуже худшего, что на земле, в раннем детстве осиротеть. Хуже худшего, что на земле, сыном быть, а отца не иметь. Хуже худшего, что на земле, лить сиротские слезы во мгле. Хуже худшего, что на земле, потерять государство. Вдруг, чтоб выскользнуло из рук. Хуже худшего, что на земле, словно птенчик, плакать в тоске, как красавица Ханеке, без надежды на мир глядеть и на норковой шкурке сидеть. Льются слезы, болеет душа, выступает холмиком грудь, что как лилия хороша. Убедил его Галиддин, и вернуться решил Нурадын. Изменить он решил судьбу, и взобрался на скакуна с белой звездочкой на лбу. Лишь отца своего и мать он решил своими признать, остальных чужими признать. Пред отцом повиниться решил, ибо понял, что грех совершил. Идыгей его встретил светло, приласкал, целуя чело. Он сказал, уже не грустя: «О, родное мое дитя! Воин знатный Мурза мой сын, дорогое мое дитя! Рослый, статный Мурза мой сын, Аргамака, продолживший род! Жеребеночек белый мой сын, доброты и покорства оплот! Богатырь загорелый, мой сын, в небе 6 парят лебедей, ты взлетел высоко, мой сын. Ликом с ангелом схож, мой сын, башня сторожевая моя, ты мой дом стережешь, мой сын. Если в шелк оденешься ты, всех сразишь красотой, мой сын. Выше золота ценишься ты, твой колчан золотой, мой сын. У тебя светла голова, ум державный, Мурза, мой сын. Словно золото даришь слова, о мой славный Мурза, мой сын. Коль ученых собрать прикажу, всех на чашу весов положу. На другую чашу тебя, то окажешься ты тяжелей именитых ученых мужей. Златоравный Мурза, мой сын. Слыхав, что сказал Идыгей, в смысл вникая этих речей, сын решил, что на ханский трон будет он отцом возведен. Но отец ему ханства не дал, да и сам он ханом не стал. Нурадын горел как в огне, он сказал Идыгею в ответ: «То, что ты говорил обо мне, это истина, спору нет. Но не сделал ты мой удел столь высоким, как я хотел. Сбруи нет у меня золотой, снаряжен я, как воин простой. Кто я, бия подвластного сын? Ибо ханом не стал Нурадын. Чем от подданных, вспомни сейчас, отличается властелин? Для того, кто придет после нас, я не сделаюсь образцом. Хочешь быть мне добрым отцом, или ханом себя утверди, или меня на престол возведи, или жизнь отними ты мою, или сам я тебя убью. Уходи от моей руки, уходи, уходи в казаки». Нурадыну сказал Идыгей: «Не пойму я цели твоей. Там, где я родился и рос, в той стране, как с кошку и пес, с Токтамышем ссорились мы. Дрался с ним, как голодный волк, ибо в этом я видел свой долг. У барака, что был именит, я забрал таможенный мыт. Токтамыша, чей предок Чингис, с трона ханского сбросил вниз, головы лишился злодей. Я возглавил отважных людей, я вершины достиг золотой, воедино собрал народ. Слил его я с белой ордой. Отмечал я тех, кто храбрей, возвеличил богатырей, тех, кто бился себя не щадя, тех, кто ведал дело войны, я поставил по праву вождя, знатным бием Ильханом страны. Даже дуб, если он одинок, человечем не станет жильем, как бы ни был широк и высок, одинокий не станет джигит. Если даже он смел и силен, знатным бием таков закон, ханом стать, мой сын, не мечтай. Славолюбием не страдай. Ты один без народа, один. Ты не лезь в вельможную знать, не могу я тебя понять, что за цель у тебя, Нурадын. Идыгею ответствовал сын: вижу я твой ангельский лик. Чтоб не делал, всегда ты велик, чтоб не делал, всегда мне отец. Почему оскорбляешь меня? Почему унижаешь меня? Оскорбления не потерплю, унижения не потерплю. Я родился в буранный год. Если перцем набьешь мне рот, не заплачу я никогда. Сладость сахара сердцу чужда, да и горечь перца чужда. Я острее, чем булатный нож, молоком меня обольешь, а не сделаюсь я белей. Кто я? Лев? Не свалишь с меня. Я свирепий, яростней, злей, необузданного коня. Не затянешь арканом петлей, я быстрее, чем скакун удалой. Нет, со мной не справишься ты. Смерть твоя на моем копье, от нее не избавишься ты. Или ханом себя утверди, или меня на престол возведи, а не то уходи с моих глаз, уходи в казаки, уходи. Зазвенел Идыгея глаз, грянул гром семи небес. Был ответ Идыгея таков:
Я ореховых выше древес, я до самых расту облаков, урагана я не боюсь, не сломает, не свалит меня, я как ясное лето смеюсь, я как молния полон огня. Нурадын, если я рассержусь, то заснуть я не дам тебе. И если я с тобой поборюсь, одолею тебя в борьбе, а поспоришь в беге со мной, побежишь за моей спиной. Нурадын, Нурадын, смирись, к невозможному не стремись. Ты не спорь судьбе вопреки, не гони меня в казаки, если я тебя прокляну, то и камни проклятия пронзит. Небеса мой вздох поразит, и земли возмутит глубину. Тут вздохнул он громко голос, Нурадын зашатался, упал, искривились и рот, и нос. Сын Камала Джанбай произнес: Нурадын, твой единственный сын, не сердись на него, Идыгей, пощади его, пожалей. И свой гнев Идыгей одолел, пощадил его, пожалел. Ожил сын и начал вставать. Нос и рот распрямились опять, и сказал он с гневом в глазах: кто я? Облако в небесах. И пока я дождем не прольюсь, в небесах я не растворюсь. Я от матери черным рожден, будет мылом мыть меня мать, не сумею белым я стать. От отца я отдельно рожден, пусть меня обучал ты с пелен, что в большую попал я знать, не дано мне чванливым стать. Я из тучи вышел кривым, как не будешь меня ломать, а не сделаюсь я прямым. Или ханом себя утверди, или в ханы меня возведи, а не то исчезни из глаз, уходи в казаки сейчас. Так ответствовал Идыгей: если не слух, единственный сын, это страшной войны страшней. Если на душу Нурадын взял ты грех с Джанбаем дружить, с тем, кто души привык душить, этим душу свою не спас. Зложелатель в урочный час до твоей доберется души. В день, когда я Калтая рубил, Чингисхана потомком он был, а усы у него пучком над ртом торчали торчком. Крепость нашей страны он губил, ты в степи стал ратным вождем, чтоб разрушить мой мирный дом. Град и крепость, что я воздвиг, ты задумал завоевать, ты привел кочевников рать. Но наступит судьбы поворот, и другое войско придет, голове твоей не сдобровать. Лишь тому, кто в пути, видна и понятна дороги длина. Тот, кто познал близ и даль, кто и радость познал, и печаль, всем во благо там, где пройдет, на пути своем град возведет, пожирающий огонь сотворит, да рождающий злой в нем сгорит. Плюнешь раз, от плевка одного не получится ничего. Плюнешь множество раз, тогда мутным озером хлынет вода. Ты запомни, мой сын, навсегда, там, где множество, там беда. Эй, Нурадын, Нурадын, хорошо дела мои шли, в дни, когда от отчизны вдали я, лишенный родимой земли, убежавший в чужой предел, под рукой Тимира сидел. Хорошо дела мои шли, в дни, когда я 500 убивал, 10 сотен сражал наповал. Великана исполненный сил я Каратиина сразил. То, поверь, был сам Газазил, дочь Тимира единый благ, Акбеляк мне вручил Аллах. Жеребеночек мой сынок, будешь ты без меня одинок, Хатамтая, мой сын, ты щедрей, льва стремительней и быстрей, ты Хамзе отважней и добрей, ты и сына Али храбрей. На отца совершил ты набег, а взгляни, белее, чем снег твоего отца голова. Одарен ты отвагой льва, вот каков Мурза мой сын, валишь пальцем одним наповал всех врагов мой Мурза мой сын. В правой битве наотмашь бьешь, плоть родная Мурза мой сын, слитки золота раздаешь, не считая, Мурза мой сын, словно ястреб жертвы когтишь. На коне вороном летишь, побеждая, Мурза мой сын, ты отнесся ко мне как к врагу. Что ж, гони, а я побегу, прах дрожит, о Мурза мой сын. На исходе мои года, пусть как я от тебя всегда враг бежит, о Мурза мой сын. В дни, когда страшный суд наступил, и с высоких небес Азраил возвестил, что близок конец. В белом саване твой отец закрывает уже глаза, ты прогнал его, мой Мурза. Коль собраться решат мастера, чья земля Хива, Бухара, Хиндустан или далекий Ямен, и без устали будут ковать, дни и ночи будут греметь. Полагаю, что надобно медь из ума твоего добывать. То не медь они обретут, чистым златом воздаст им труд. И если тот, кого гонишь ты, это я, ну что ж, побегу. Твоему пожелаю врагу так бежать от тебя, Нурадын, как теперь я бегу, мой сын. А затем произнес Идыгей: Турумтай всех проворней, быстрей, жаворонок, упав с высот, гуся белого не возьмет. Знай, из лука откы стрела, стрелы меткие все превзошла. Но кольчугу ей не пробить, ты невежде источник узла, обречен ненавистником быть.
Низвергаясь, как ураган, одолеешь ты много стран, но не будет вечно твоим мир, который необозрим. Так покинул Идиль Идыгей, так запел о судьбине своей, словно волк по горам я блуждал, жеребенка голодный съедал. Многодумным бараном я стал, обозлясь я шерстью оброс, опозорясь лаю как пес. Прочитал Раиль Арсланов.